Сейчас около 9 утра и мы едем все на рынок. Я не знаю, что мы там будем покупать, но что-нибудь посмотрим. После этого мы пойдем домой, переоденемся и поедем на пляж. А, туда, вот, куда мы ездили первый раз. То есть ну, там, где ноль ну, глина, а здесь еще большие волны и песочек. Так, 4 вот, так что все, сейчас будем сидеть по машину. Пока что всем пока, досячи уже на рынке. ходим по рынку. Я себе, кстати, присмотрела крысачочек. Так что, если сейчас больше ничего не найду другого, то, наверное, куплю его. Так что, вот так, сейчас здесь пока ходим. Что-то только нету, короче, уже. Смотрим пока что. Мы уже вышли с рынка. Сейчас идем по вот этой, похоже на нашу крысачку, если кто из Твери поймет. Вот, короче, вот тут идем. Тут попробуем такие же бутики. И, короче, я купила себе рюкзак, вот. Черный и тут котик. Так что вот так, сейчас уже идем к машине, тут сейчас немножко фотографировались. Так что вот так. Вот. Еще себе купила платье. Там написано Люблю Москву по-английски. Сердечко или Москву написано. Вот. Что еще купила? Что еще купила? Рюкзак, шорт. А, шорт купила. Они такие джинсовые. И наверху здесь на резинке, то есть они вытягиваются. А здесь да, они джинсовые, а дальше здесь свободные. Тут все. Прикольно. на ну, Но. Уже сели в машину и сейчас едем домой. Блин, я вообще не могу, мне так хочется уже накраситься. А я не могу, потому что купаюсь, и все будет э, это самое. Я ныряю, и все будет да, растекаться. Блин. Я все влоги не накрашены перед вами вообще. Как-то как, -то, как -то не очень. Я выгляжу. Ну вот. Ну, мы сейчас сидим уже в машине. Настя, поздороваемся Потом возьмем матрас, это красиво. Мы с ними так и ездим. С пляжа на пляж. Вот. Что тут у нас есть интересного? Квас есть, который мы уже выпили. Вот, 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 вот. Осталась у меня одна резиночка. С каждым днем я теряю по одной резиночке. Не дай бог, у меня завтра это лопнет или сегодня. Вот. А... Сейчас я ее поправлю. Осталась одна желтая, самая крепкая. Крепче режу. Вот, потому что белая вчера, короче, я такая сижу и смотрю, она мне стала желтая. Я такая, вот, блин, пожелтела. Ну, она сама вот это она прозрачная с белым. И прозрачная Сейчас, пожелтела. У меня такая же. Вот, короче, такая была. вот. Да, у меня была вот точно такая же у нас Настя одинаковая. Моя пожелтела, то есть, ну, от того, что я плавала, от воды. Вот, а у нас белая. Это когда я сниму и сравню с Настей. И пожелтела моя по сравнению с ней. Ну, я взяла такая, сравнила, и реально, короче, у Настя белее. Ну, потом, когда стала одевать обратно, на хоп, у меня и лопнула. Я, так, ну, значит, все. Пока. Ну, жалко, было очень... Радужные. А, да, и радужный. Я, короче, ее потеряла. Я не знаю, где. Я хотела ее склеить, а ее уже нет. Белый я тоже ну, не буду склеивать. Все, бог с ней, все, это белый. Ну, осталось мне одна желтая. Я мы, искали хлеб... все искали сегодня на рынке. А, да. Она, ну, не, не нашли. Дохленький. Ну, и ладно, будет вот одна желтая. Вот. А, купила рюкзак. Там был такой еще красный, но я красный как-то не очень вот и купила черный там много раз прикольно было они достаточно дорогие вот и на алиэкспрессе дешевле те же самые но как-то я ждать не хочу ну вот и поэтому взяла такой не еще там один понравился, но более какой-то мальчишечный такой смотрелся я хотела что-то такое темненькое вот потому что старый мне уже надоел как-то я уже с ним обходил целый год не не хочу так что вот, мы сейчас, мама с папой пошли в какой-то магазин, а мы сейчас, в общем, я не видно, не видно. А мы сейчас вот сидим, мы сейчас поедем домой. Там, а не знаю, когда мы будем обедать. Рано еще, наверное, обедать. Короче, переоденемся и пойдем на пляж. Не пойдем, а поедем на тот вот, я вам говорила, где глина, короче. Где глубоко и волны большие. Где туда лошади ходили, где раз папа говорил. Ну, если вы смотрели, то поймете. Так что вот так вот больше мне ничего, можно сказать, пока что, пока что, да, самое обидное то, что влоги, получается, маленькие, по ну, да, звонков, у меня, короче, уже первый, первый, первый влог, ну, сколько там, 29, что секунд, ой, секунд, минут, а потом это 15, 16, сколько там, уже не помню, короче, все меньше, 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 сейчас два предыдущих влога вообще на 6 минут вышли, я не знаю, почему так получается, потому что, как бы, ну, нечего рассказать, одно и то же, что там, смотреть на море, и никуда особо не ходим, говорить нечего. Поэтому -то, а хочется что-то выпустить, чтобы каждый день был с моря. Ну, вот. Поэтому такие коротенькие получаются. Я не знаю, насколько сейчас этот выйдет. Я уже вот это говорю в машине на целых 8 минут, наверное. Вот. Ну, надеюсь, подольше. Я пытаюсь сделать подольше. Я не знаю, интересно ли это вам подольше, или вам наоборот хочется побыстрее закончить смотреть каждый лоб. Не знаю. Но мне кажется, что чем длиннее, тем интереснее, но к можно посмотреть. Я стараюсь, но у меня чуть не получается как-то подлезть и говорить вообще нечего. Вот. Что еще? Что еще купила? Платье, это, шорты. Блин, шорты вообще крутые. Я давно хотела себе такие, чтобы здесь как бы на завязочках были. Они а здесь не такой как, на резиночке. Вот, доходят. И я туда буду, наверное, на футболки заправлять. А здесь они вообще такие пышненькие, вообще круто. Я не знаю, я, наверное, когда в тебя приеду, там, наверное, так холодно, вот, как говорят сейчас все наши, что не приезжайте там холодно, что-то там у вас да, я не знаю. Ну вот, а я не знаю, одену ли я еще это платье и шорты на улицу. Но ну, ничего на физру одену. Так что вот. Пока что всем пока, я не знаю. Сейчас поедем домой, я встретимся, наверное, с вами уже на пляже, потому что снимать ничего больше не буду. Потому что эту дорогу, наверное, на пляж, как мы едем и это, на язычку, знаете, и на пляж я немножко поснимаю, как купаемся, наверное. И все, а вечером, что, вечером. Ничего, вечером дома будем, наверное, сидеть, опять никуда не пойдем. Если только опять на набережную, не просто делать уже нечего. Мы весь Ейск уже объездили. Да, неужели они не девочку? Ну, если по я поехала сюда второй раз, но точно не на следующий год в Ейск. Ну, через лет пять, наверное, меньше четыре. Просто чтобы посмотреть, как все изменилось. Ну, ну мне как-то не вдохновилась в этот город. Ну, нет, понравилось, конечно. Но ты уже уже все знаешь, уже как-то уже 8 дней это вот столько, чтобы здесь отдыхать. И четыре дня будет достаточно, потому что мы, ну насколько, за дни пять, наверное, за четыре все объездили, уже как-то интересно, пляж домой, пляж домой. Вот. Поэтому сейчас вот даже... После, вот как садили на рынок, это наш последний был, больше вообще идти некуда. И останется только опять пляж домой, пляж домой до пяти. Есть аквапарки, их так рекламируют. А, да, а, да аквапарки все есть. рекламируют. Типа, вот приходите, у нас тут замечательные горки. Там стоят три горки, и там никого нету, и все, ну, никто туда не хочет э, ходить, и никто не ходит. И стоит очень ну, дорого. Потому что вот мы были с Настей, вот, когда ездили, нам было по 12, мы ездили с ней в Коктебель, в Крым. И вот там ходили в аквапарк. И, конечно, это что-то по сравнению с этим. Там все такое культурное. И всякие раздевалки, и все там проходы, помнишь, там... Ну, конечно, так... такая же цена главная была. И какие там горки, блин, мой браслет был. Ну, ладно. И, конечно, просто не сравниться с этим. И смысл сюда идти, если прекрасное, что есть лучше. Как-то нет. Ради трех город такие цены. Вот, что еще здесь есть? Есть всякие эти дельфинарии, но мы туда не ходили, потому что я ходила в Крыму и одно и то же смотреть, как они там прыгают, рисуют эти картины, дельфины. Как-то уже, ну, старых впечатлений достаточно. Что еще есть? Океанариум, Настя там была. И... Как-то тоже. Нет, ну может вам понравится, я просто имею в виду, что мне есть чем сравнить. Нет, ну, про... ну что-то мы тоже туда как-то нет, сам не идем. Что еще есть? живой трогательный зоопарк, как в Твери вот у нас он был, и до сих пор есть вот, там, в этом. Вавилоне, да, мы ходили, и тоже как достаточно. Да, все одни и те же зверьки. там а больше нечего, некуда ходить. На пляжах на всех были, да. Больше всего понравилось, вот, куда мы сейчас поедем. Вот, там, правда, глина, ну, неудобно как бы там ходить, это, ну, неприятно ну, да, по глине. Хорошо, но мне понравился еще пляж, на который мы вчера, нет, позавчера мы ездили. Где глубоко. А, еще, да. Но минус в том, что там, ну, ракушки очень много. Ну, да, ракушки, неудобно ходить. Но там очень больно. глубоко, да, то, что прикольно, можно всякие там вот, перевороты что-нибудь поделать. Ну, вот, интересно купаться. И сейчас вот куда глина, где поедем, там не очень глубоко, там вообще не глубоко. Э, ну, глина, вот это что неприятно, а так что волны большие там вот, есть там. песочек, то есть там идешь, глина, песок, глина, песок, как мне говорит, как по настроению голос. Нет, это ты вообще нормально, я каждый день. Как на вашу камеру на нас надо О, привет! Действительно. Как говорит, говорит, как только на Привет! Так что сейчас туда поедем. Все, пока что пока. Потому что мне уже реально говорить его нечего. Все, уже вышло на 8 минут. А, да, уже, вот, я как раз говорила, что я здесь уже на 8 минут говорю. Все, слава богу, уже не на 6, уже побольше, на 10 на минут 20 выйдет этот А вы там проверьте, посмотрите, насколько больше. Да. Все, давайте, пока-пока. Так, что, мы уже садимся в машину и едем туда на пляж. Вот мое платье. Вот, здесь написано, видите, я люблю Москву. Так что, вот, я только могу ездить. Ну все, садимся в машину. Ой, как жарко. Шесть. Вот мы и приехали. Я не знаю, слышно у меня или нет, такие волны. я помонтирую это видео немножко, вот. А потом, что еще? Ничего, ну, отдохнем, а вечером э, будем ужинать и, не знаю, наверное, вряд ли куда пойдем, или может, на набережной зайдем, не знаю. Знаете, какой ветер поднялся? Очень море разбушевалось и стало грязное сразу. Какая-то тина плавает. Поэтому сейчас уезжаем. Мы сейчас пришли в Большой Магнит. Приехали к Ченнему. Вот, посмотрим, что здесь есть. Мама там вчера была. Вот, чуть-чуть нее наверное. Вот, а потом пойдем домой. У кстати, платье, но все мокрое, потому что я купальник не снимала. Короче, как будто я бесилась. Ну вот, так что все, заходим. Окей, окей, все окей. Мы заходим в магазин, там круто, Я а не снимала, потому что а, мы перешли всего Я И потому что мне было очень плохо. Так, ну вот так Вот сейчас так Здесь все равно круто. У меня, короче, просто било ухо. Очень все болит, мне там закапали. Вот. Так что, поэтому я ничего не снимала. Я плакала и вообще все было очень плохо и грустно. Да сейчас все нормально, сейчас мне еще раз мама закапает его и ляжем спать. Сейчас демонтировал есть, до этого момента видео, вот, поужинали. Но пока что новости нету никаких, больше ничего не происходило, поэтому завтра уже последний день, как мы здесь, последний влог завтра будет, я пятницу уже не буду снимать, или если буду, то э, все это засуну в, за влог в четверг, Потому что там, если снимать в пятницу, там э, весь влог получится дорога. А снимать дорогу как-то не очень хочу. Вот, поэтому завтра будет последний влог. Кажется, я с вами прощаюсь. Всех люблю, всех целую. И спасибо, что были этот день со мной. Он тоже был достаточно короткий, но все равно спасибо вам. Пока, до завтра.